Продолжаем осмотр распределителя. Значит, надо будет открутить вот те два штуцера. Они там очень своеобразно откручиваются. Буду снимать, покажу. Так, что мы здесь видим? Вот есть заломы на РВДшках, на пилотке. Надо будет заказать, заменить, потому что это не дело. Ну, больше пока ничего не вижу. Придут комплектующие, будем разбирать тогда уже более подробно. Ну, как водится, придут комплектующие, начнем разбирать и узнаем, что нам еще не хватает. Обычно бывает по-всякому, но чаще всего вот так.